Так, сейчас мы посмотрим постель на искривление. Вот она лежит, даже не крутится. Сюда вставляется вал. Постель по-любому тут надо смотреть. Тут такая же, но только здесь еще вот на выпуске болтается. Так, ну ладно, пока он здесь. Сейчас мы замеряем просадку. Он сядет глубже. Замеряем просадку и записываем все в таблицу. То есть вот берем распредвал. Он сюда вот клинит, здесь болтается вот так вот. И вот заклинил сразу, и плюс болтается голова, введенная. Этот вообще вот вставляешь его, он даже не крутится. Вот, клинит и не крутится практически. Значит, будем делать, значит, на ней, она после сварки, то есть мы сварили на ней каналы. Значит, здесь была трещина, заварили трещину. Вот, значит, так она обварена. Почистили ее внутри. Значит, все впуск, выпуск. Сейчас будем мы делать постель. То есть делать будем как? Так как она введенная у нас и закрученная, сначала будем выравнивать верхнюю плоскость. То есть сначала прошлифуем верхнюю плоскость, потому что, значит, верхняя плоскость является осью распредвала. То есть по оси распредвал, значит, сейчас ось кривая. То есть бугеля вот эти, соответственно, выше опоры. Значит, сейчас выравниваем верхнюю плоскость. Значит, потом прорезаем. Потом бугеля шлифуем, значит, вверх бугелей. И подрезаем снова. То есть все покажем, как мы будем восстанавливать вот эту постель. То есть не будем прорезать разверткой, значит, постель кривую, потом стачивать бугеля и, значит, прорезать в бугелях. То есть мы будем делать ее по-другому. Через шлифовку плоскости. Выравниваем плоскость. Берем базу снизу, выравниваем плоскость. И будем резать постель. Потом будем, когда шлифовать, переворачиваем на ровную плоскость, будем шлифовать низ. Сейчас выкатываемся, выставляем плоскость по углам, значит, по краям более-менее ровно делаем. Середину сейчас смотрим, какая у нас середина. То есть здесь 0, дальше катимся. Вот у нас 3 десятки по центру, 3,5 десятки искривления, 4. Все, теперь пошло уменьшение. Тут 0. Значит, здесь у нас горб в районе 4 десяток. Вот в этом месте. По оси. Ось распредвала. Здесь на 4 десятки у нас идет ГБЦ, значит, деформированная. То есть мы сейчас выкатываемся по всем 4 углам, примерно выставляемся и делаем плоскость, шлифуем здесь ровно. Ну вот сейчас видим, как выходит вот отсюда, вот это вот снимается плоскость. Вот, сейчас выведу. Вот, последний бугель даже не достает, ни здесь, ни там. Тут вообще вот кусок вот отсюда достается, этот даже не берет. Значит, здесь сейчас опустились уже 2,5 десятки. То есть вот получилось вот отсюда, вот 3 бугеля берет,
ни первый, ни последний даже еще не берет. Хотя здесь уже 2,5 опустились. Так, ну вот сейчас заканчиваем шлифовать плоскость. Именно верхнюю. Сейчас последние штрихи. Сейчас ополоснем ее от эмульсии и все покажу, что получилось. Так, вот значит плоскость сверху прошлифовали. Сверху. Что мы видим? Значит, вот здесь практически только касание. Здесь даже где-то, может быть, соточка снялась. Так, вот здесь вот номер, вот он, видно, остался, не сошлифовался. То есть получается, вот отсюда вот взяло, то есть практически выставлена она была просто идеально. Потому что здесь даже вот кончики мы не стали дошлифовывать. Нам важно вот эти часть вот до отсюда. Вот эта часть и вот передний, где бугель. То есть именно где распредвалы лежат. Вышла она вся. Значит, она была горбатая. Здесь сняли в районе где-то 4,5 десятки. Пришлось снять сверху. Вот, значит, 4,5, 4,7 где-то вот так получилось сверху. Здесь вот в этом месте. Вот такая она была кривая, практически полмиллиметра. Сейчас наши действия какие? Сейчас будем смотреть, значит, бугеля. Бугеля с другой головы, все в разнобой. Сейчас мы, значит, ставим бугеля. Бугеля тоже будем шлифовать. Сейчас покажу. Значит, вот бугеля. Бугеля, значит, передний бугель будем тоже, значит, на шлифовальном станке. Будем снимать вот эти плоскости для того, чтобы ушли все там царапины, сколько это возможно. Много снимать здесь не будем. Так, все бугеля будем по новой маркировать, для того, чтобы они у нас были все на своих местах. Тут маркировки непонятные, плохо читаемые. Значит, мы сейчас их отмоем. Потом будем бугеля прошлифовывать именно в этой части. Вот бугель уже этот точился. Потому что когда его точит этот бугель, значит, он будет кривой, когда руками все это точится. То есть либо так заваленный. Либо одна сюда, вторая сюда. Вот. Здесь у нас бугель неточенный. Вот бугель неточенный. Фрезерованный на заводе. То есть мы будем прошлифовывать, устанавливать, базировать бугеля. Прошлифовывать здесь идеально, чтобы была плоскость ровная относительно, одна относительно другой. И только после этого будем прирезать. То есть вот такая долгая подготовка идет. Сейчас, значит, мы делаем так. Поэтому здесь просто пробежаться разверсткой не получится. Вот постель готова. Значит, вот бугеля. Бугеля вот прошлифованные все. Плоскость, значит, они стоят четко, никуда не шатаются, не болтаются. Все, значит, здесь вот такая постель. Значит, сейчас валы зажмем и проверим, как работает. То есть, напомню, верх прошлифованный, ось распредвала, значит, прирезана. Сейчас будем смотреть. Так, вот сейчас вал на месте лежит. Значит, вот свободно крутится. Значит, сейчас выпуск пробуем. Так, вот выпуск. Вал, который болтался очень сильно. Все крутится. Отлично. Значит, единственный момент. Вал впускной чуть потуже крутится. И вот здесь такой момент. Вот бугеля, когда затягиваются, прорезаются, они все стоят четко. Потом, когда затягиваешь, тут есть люфты у них. То есть вот, если взять болты,
Вот у переднего бугеля есть направляющие втулки. Тут бугель ходит туда и сюда. Как бы то ни закручивал, все равно бугель центруется по валу. Немножко может вал поджимать, но в общем все валы работают четко. Вот выпуск. Никаких болтанок, ничего. То есть все отлично. Постель сделана. Значит, сейчас будем делать низ. Так, вот здесь масляное отверстие. У нас заглушки вставляем для того, чтобы стружка не попадала в масляный канал. На впуске и на выпуске всегда при ремонте постели закрываем каналы.